السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में मजलिसों की बहुत सी किस्में हैं या मुख्तलिफ मजालिस के Бисмиллахир-рахманир-рахим. मुख्तलिफ Хазур говорит, मकासद होते हैं. в мире существует множество видов собраний, на которые люди собираются для разных целей. मजालिस मशवरों के लिए होती हैं जिसमें На некоторых собраниях они думают и получают ответы относительно мирских целей. चाहे वो हुकूमत चलाने के लिए Они получают советы для того, чтобы удержаться у власти मशवरों के или ради других политических целей. मशवरे हों या कारोबार करने वालों की मजलिसें हों. Есть собрания, которые проводятся посредством игр. तफरीह की बातें हों उसके लिए मजलिसें होती हैं. И многие такие собрания проводятся ради развлечений. फिर नाम नेहाद इल्मी मजालिस के लिए А некоторые собрания проводятся с целью увеличения знаний. कमेटियां बनती हैं. Но все эти собрания проводятся ради мирских целей, а не ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. गरज के ये सब किस्म की मजालिस और कमेटियां और मिलकर बैठना दुनियावी कामों के लिए होता है और खुदा के लिए या खुदा ताला की रजा के लिए या खुदा ताला का कुर्ब पाने के लिए. Однако существуют и такие собрания, которые проводятся ради религии и ради понимания Всевышнего Аллаха. भी कोई मजलिस लगती है Они проводятся с целью создания плана приближения ко Всевышнему Аллаху. दुनियावी अगराज के लिए. खुदा ताला की खुशनुदी उसमें भी मकसूद Они проводятся ради того, чтобы снискать довольство Всевышнего Аллаха. बात ऐसी मजालिस भी होती हैं जो И на этих собраниях люди остерегаются всякого рода бесполезных вещей. ताला के जिक्र को बुलंद करने के लिए हों. इंसानों को Собрания должны вызывать довольство Всевышнего Аллаха, करीब लाने поскольку только такие собрания могут привести к положительному результату. या रूहानियत में तरक्की करने के ज़राए तलाश करने के И участники таких собраний обретают награду मजालिस में даже после своей смерти. अल्लाह ताला की रजा हासिल करने के लिए Верующий должен проводить такие собрания как дома, так и вне дома. मजालिस का मकसद सिर्फ Он должен думать о том, как обрести довольство Всевышнего Аллаха и как улучшить свою духовность и духовность других верующих. हम जो भी मनसूबाबंदी करें, मजलिस के जो भी प्रोग्राम हों, उनका मकसद
अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करना हो, उनमें लग़वियात से परहेज़ हो। ऐसी मजालिस हैं जो खुदा ताला को, Собрания верующих не должны проходить без поминания Всевышнего Аллаха. ऐसी मजालिस के नताइज Верующий должен остерегаться абсурдных вещей даже в мирских делах. को अल्लाह ताला Он должен помнить о Всевышнем Аллахе и в своих мирских делах. मरने के बाद ही नवाजता है। На его собраниях не строятся планы обмана людей или нарушения прав человека, как это сегодня происходит на других мирских собраниях. बीवी बच्चों के साथ है, Верующий всегда держит в поле своего зрения страх пред Всевышним Аллахом и свою богобоязненность. कि हमने अल्लाह ताला की रज़ा को किस तरह हासिल करना है और अपनी रूहानियत को किस तरह संभालना और बेहतर करना है। अपनी और मोमिनों की Всевышний Аллах в Священном Коране дает наставления относительно проведения собраний. की बज़ाहिर Он изрекает, что на собраниях верующих अल्लाह ताला не должны составляться планы ослушания посланника Аллаха, мир ему, и благословения Аллаха. दुनियावी कामों को करते हुए भी Ваши собрания должны быть свободны от греха и мятежности. Однако сегодня, увы, большинство мусульманских собраний противоречат этому принципу. अल्लाह की याद और जिक्र उसे नहीं भूलता। На своих собраниях они составляют планы уничтожения других мусульман. दुनियावी कामों की मजालिस में Всевышний Аллах изрекает: «О вы те, которые уверовали, когда вы беседуете тайно, то не беседуйте о грехе, мятеже и неповиновении посланнику, а беседуйте о добродетели и богобоязненности, и бойтесь Аллаха, которому вы будете собраны». जैसा कि आजकल की सियासी और दुनियादारों की मजालिस Как я уже сказал, мусульмане уже давно забыли повеление этого аята. अल्लाह ताला के खौफ Их разногласия достигли своего пика. मद्देनजर रखा जाता है और यही एक मोमिन से तो रखी Всевышний Аллах назвал признаком верующих то, что они милосердны друг к другу. Однако на их собраниях мы видим, что сердца их разобщены. मोमिनों को जो मजालिस के बारे में हिदायत फरमाई Это противоречит тому, каким должно быть собрание верующих. कि सरकशी और बगावत से पाक, गुनाहों से पाक, Они ослушиваются посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, составляя тайные планы, в которых отсутствует богобоязненность. В них абсолютно не осталось богобоязненности. मुसलमानों की अक्सर मजालिस इसके बिल्कुल खिलाफ है और मुसलमान को तबाह करने की कोशिश में मसरूफ है, मनसूबाबंदी करते हैं। अल्लाह ताला तो फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तनाजयतुम फला ततनाजौ बिल इस्मि वल उद्वान व मासियतिर रसूल व तनाजौ बिल बिर्रि Всевышний Аллах изрекает: «Бойтесь Аллаха, которому вы будете собраны». Мирская власть европейцев ничего не значит в глазах Всевышнего Аллаха. Ни одна великая держава не спасет вас от наказания Всевышнего Аллаха. तो गुनाह, सरकशी और रसूल की नाफरमानी पर То, что сегодня мусульмане устремились на поиски мирских богатств, नेकी और तकवा के बारे говорит о том, что в них больше не осталось веры в Аллаха. में जिसके हुजूर तुम इकट्ठे किए जाओगे। В ином случае, если бы у них осталась хотя бы маленькая часть веры, то состояние мусульманских политиков и богословов не было бы таким. हाकी हुई अल्लाह ताला ने मोमिन की तो ये निशानी बताई कि रहमाओ बैना कि आपस में मोहब्बत Одним словом, в настоящую эпоху очищение наших мыслей является нашей обязанностью. जहाँ तो हमें ये हाल नजर आता है Мы должны увеличивать нашу богобоязненность и страх пред Всевышним Аллахом. बारे में फरमाया कि कुलूबुहुम शत्ता
Каждый мусульманин Ахмади по мере своей возможности должен разъяснять другим мусульманам, что их состояние приведет не только к закабалению другими народами и рабству, но и к гневу Всевышнего Аллаха, तो अल्लाह और и उसके что они потеряют все мирские блага, к которым стремились. और तकवा से दूर अल्लाह ताला का खौफ बिल्कुल नहीं रहा। अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह से डरो जिसके हजूर तुम इकट्ठे किए जाओगे। В этом случае вы уже потеряли свою религию. Одним словом, пока еще есть время, вы должны создать в своих сердцах богобоязненность и страх пред Всевышним Аллахом. Иначе вы потеряете все. अल्लाह ताला और उसके रसूल के हुक्मों की नाफरमानियों और तकवा से दूर हटने की सजा से नहीं बचा सकेगी। असल में तो मुसलमान कहलाकर फिर दुनिया को अपना मकसूद बनाने वालों और उसके पीछे दौड़ने वालों की जो हालत है, ये इस बात का अमली इजहार है कि खुदा ताला की ज़ात पर ईमान और यकीन ख़त्म हो गया। वरना अगर ज़रा सा भी अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान और यकीन होता तो ना मुसलमान सियासतदानों और लीडरों की हालत होती जो आज है, और ना ही नाम नहाद उलमा की हालत होती जो आज हमें नज़र आती है। बहरहाल इस ज़माने में ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम ऐसी तमाम तर सोचों से Недавно состоялась сессия Генеральной Ассамблеи ООН, на которой выступил президент США. तकवा को अपने И некоторые аналитики высказали мысль о том, что выступление президента США, скорее всего, ведет к смуте, а не к миру. इन लोगों तक पहुँच है, गैर-अहमदी मुसलमानों तक। Некоторые из них открыто заявили, что его выступлению рады только Саудовская Аравия и некоторые другие мусульманские страны. के में मुसलमानों को समझा Его выступление вызывает разочарование कि и तुम्हारी приводит к раздуванию пламени войны. ना सिर्फ तुम्हें गैरों की मुकम्मल गुलामी में ले आएगी, Одним словом, बल्कि खुदा мусульманские государства должны поступать согласно повелению Всевышнего Аллаха. दुनिया के पीछे तुम पड़े हुए हो Они должны остерегаться всякого рода смуты. और दीन को तुम पहले छोड़ बैठे हो। बस अब वक्त है Я уже упомянул о том состоянии мусульман, которое наблюдается сегодня. दिलों में पैदा करो। Нам всегда необходим самоанализ. Нам всегда необходимо помнить о том, इसमें что сатане не по нраву видеть развитие нашей общины. Он всегда будет пытаться создать смуту и раздор в общине. अमेरिका के सदर की तकरीर थी, इस पर Одним словом, некоторые люди, которые собираются в своем районе или в своем городе, попадают в сети сатаны. उन्होंने भी लिखा Иногда сатана заманивает их в свои сети, показавшись им сочувствующим. है अमन के, Иногда смута исходит от того, кого другие люди считают частью общины. बल्कि ये भी उन्होंने खुल के Они думают, что он сочувствует общине. तकरीर से सऊदी अरब और चंद Но этому человеку следовало сообщить об имеющихся разногласиях халифу времени или вышестоящему руководству, а не говорить об этом на различных собраниях. आग भड़काने वाली तकरीर है। बस मुसलमानों Это неправильный путь. अल्लाह ताला Это является ослушанием посланника Аллаха, а не проявлением богобоязненности. बचना चाहिए। बहरहाल Верующий должен остерегаться таких собраний. Если у кого-то возникли разногласия с руководителем общины, сообщите об этом в центр или халифу времени. अपनी हालतों На этом ваше дело закончится. को हमेशा याद रखना चाहिए Ваше дело должно быть представлено на рассмотрение халифа времени. होगा Да, каждый член общины должен продолжать возносить с болью мольбы о том, чтобы Всевышний Аллах уберег общину от всякого вида зла. हमारे अंदर भी Пусть Всевышний Аллах одаривает общину богобоязненными людьми. करते रहना है। बस वो लोग जो बाज़ दफ़ा इकट्ठे होकर बैठते हैं और
अपने मुकामी हल्के या शहर के निज़ाम जमात या मुल्क के निज़ाम जमात के मुतालिक बातें करते हैं, वो लोग असल में बाज़ दफ़ा शैतान के बहकावे, बाज़ दफ़ा नहीं बल्कि हकीकत में शैतान के बहकावे में आ जाते हैं। शैतान का काम क्योंकि हमदर्द बनकर वार करना है, इसलिए ऐसी मजलिसों में ऐसे लोग भी शामिल हो जाते हैं जो हकीकत में जमाती निज़ाम के ख़िलाफ़ नहीं होते, बल्कि जमात के दर्द को महसूस करने की वजह से वो समझते हैं कि फितना पैदा करने वाला तो नहीं समझते, लेकिन अपना इजहार ख्याल करने वाला और हमदर्दी के रंग में Нам необходимо помнить о том, что чем больше развивается община, тем больше будет действовать сатана. Сатана высказал это свое желание перед Всевышним Аллахом. Он просил Всевышнего Аллаха разрешить ему вводить верующих в заблуждение, и это было разрешено ему. Поэтому противники будут строить большие планы по уничтожению Ахмадията. Для этого, делая вид, что они проявляют сочувствие, они будут использовать тех, кто обладает слабой верой. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен проявлять осторожность в этом деле. Пусть Всевышний Аллах спасет общину от всякой внутренней и внешней смуты. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью посещать собрания, наполненные богобоязненностью и благими деяниями. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью не посещать такие собрания, на которых ослушиваются посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и на которых человек отдаляется от богобоязненности. तरक्की देता जाएगा और दे रहा है, शैतान ने भी अपना काम करना है। शैतान ने तो पहले दिन से ही अल्लाह ताला के सामने इस बात का इजहार कर दिया था और इजाज़त ले ली थी कि वो इंसानों को, मोमिनों को बहकाने का काम करेगा। मुखालिफीन अहमदियत जहाँ खुलकर जमात की मुखालफत के मंसूबे बनाते हैं और बनाएंगे, वहाँ हमदर्दी के नाम पर सादा लोगों को और कमज़ोर ईमान वालों को भी फितना करने के लिए अपना अलहकार बनाते हैं और बनाने की कोशिश करते हैं। बस हर अहमदी को इस सिलसिले में होशियार रहना चाहिए। अल्लाह ताला जमात को हर अंदरूनी और बैरूनी फितने से बचाए हमेशा। Существует множество наставлений посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а также его слуги, Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, относительно собраний. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые из них. О том, какие собрания должен посещать верующий и как он должен реагировать на эти собрания, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: относительно собраний я имею следующее мнение, и верующий должен поступать так же. Когда он говорит, он должен доводить свою мысль до конца. В ином случае он должен хранить молчание. Покидайте те собрания, на которых насмехаются над Всевышним Аллахом и Его посланником.
Вы должны делать это ради того, чтобы не быть причисленным к таким людям. तो या तो वहां से चले जाओ Либо вы должны ответить им ясным образом. और या फिर Существует только два способа: либо отвечайте, либо покидайте это собрание. Третий способ будет считаться лицемерием. हकीकी मोमिन है। Когда человек продолжает находиться в обществе таких людей и соглашается с ними, он неясно и тайком говорит о своей вере. कि मजलिस में बैठे रहना और हाँ में हाँ मिलाए जाना, दबी जुबान से इख्फा के साथ अपने अकीदे का इजहार करना। То есть говорить неясно и не открыто об их ошибках будет считаться лицемерием. दानत दिखाते हुए या खौफ से Верующий не должен так поступать. हाँ कहते रहना, फिर दबी जुबान में कह भी देना कि नहीं ये Верующий должен покинуть то собрание, на котором насмехается над Всевышним Аллахом и его религией. कि ये जो है ये Он должен покидать такие собрания, на которых говорят против религии, либо говорят о таких вещах, которые создают сомнения в его сердце. ये है एक मोमिन का रद्द-ए-अमल। Верующий должен реагировать строго, когда он слышит о чем-либо направленном против Всевышнего Аллаха и его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. तरीके से ऐसी बातें हो रही हों जो दिल में Строго укажите им на то, что об этом надо сообщить халифу времени, либо вышестоящему руководству общины. अल्लाह और रसूल या उसकी कायम कर दे Сообщите им о том, что вести такие разговоры недопустимо. तो सख्ती से रद्द करो और बताओ Согласно словам Хазрата Обетованного Мессии мир ему, कि अगर находиться в таком обществе и ничего не говорить против этого будет считаться лицемерием. लेकिन इस तरह बातें कर Верующие должны остерегаться этого. ऐसी मजालिस में Верующий никогда не должен проявлять безразличие относительно своей религии и системы общины. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना Проявлять верность можно двумя способами. Либо отвечайте, либо покиньте это собрание. Эти два способа являются повелением Всевышнего Аллаха. मामले में कभी भी बेगैरती नहीं दिखानी चाहिए। Разъяснение этого есть в одном из повествований о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. उस मजलिस से चले जाओ। Один из подвижников пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम «Дайте мне совет». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Избирай богобоязненность и оставайся на таких собраниях, где не выступают против твоей духовной природы». То есть на них говорят о благих деяниях и не говорят о какой-либо смуте. मुझे कोई नसीहत करे Далее посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Оставляй такие собрания, на которых совершаются вещи, не нравящиеся тебе». अपने मिजाज की बातें करते हुए पाओ तो वहाँ Далее посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разъясняет то, फितना और फसाद какие собрания должен посещать верующий. और अगर वो ऐसी बातों में मशगूल हों Здесь имеется в виду не личные отношения, а вопросы, касающиеся религии. इस बात की भी आपने वजाहत फरमाई В одном из повествований посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абдулла бин Аббас рассказывает о том, какие собрания должен посещать верующий. ऐसी नापसंद जो Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрекает: फरमाया कि ऐसी मजलिस «Посещайте собрания таких людей, при виде которых вы вспоминаете Всевышнего Аллаха. Это увеличит ваши религиозные знания. Видя их поступки, вы вспоминаете о будущем мире». करते हैं कि एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा Одним словом, это и есть те правила, которые должен соблюдать каждый верующий при посещении собраний. कि तुम उन लोगों की То есть, посещая такие собрания, вы поминаете Бога. खुदा याद आए И от этих бесед ваше знание увеличивается. दीनी इल्म बढ़े Слова и поступки участников таких собраний будут напоминать вам о будущем мире. बस ये है Эти правила верующий должен всегда держать в поле зрения. अपनी मजलिस के इंतखाब के वक्त सामने रखना चाहिए Вы должны полюбить такие собрания, на которых упоминается имя Всевышнего Аллаха, अल्लाह ताला का и где говорят о величии его религии. दीन की अजमत की बातें हो रही हों Такие собрания увеличивают ваши религиозные знания. इल्म में भी इजाफा हो रहा हो
Сегодня каждый мусульманин Ахмади нуждается в росте религиозных знаний. Это необходимо для воспитания и проповедования. Это и является тем, что напоминает человеку о будущем мире. Для верующего обретение мирских вещей не является главным. Самым главным для него является обретение довольства Всевышнего Аллаха. Верующий не должен любить собрания, на которых говорят только о мирских вещах. Он должен покидать такие собрания. Если мы будем поступать таким образом, наше потомство будет спасено от многих пороков. Оно будет спасено от многих смут. Сегодня многие собрания проводятся с целью развлечений. Такие собрания особенно нравятся молодым людям, живущим в Европе. Верующие молодые люди должны оберегать себя от таких собраний. Они должны ограничиться исламом. Но, к сожалению, и в нашей общине есть такие случаи, когда молодые люди совершают такие поступки, которые причиняют вред соседям или просто прохожим. И таким образом они порочат имя общины. Одним словом, родителям следует знать, какие собрания посещают их дети. Они должны организовывать у себя дома собрания, наполненные святостью. Таким образом, они смогут воспитать своих детей. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: Всевышний Аллах не спосылает спокойствие на сердца, когда какая-либо группа людей читает священный Коран в мечети, либо организовывает урок священного Корана. Ангелы укрывают их. Большой милостью Всевышнего Аллаха является то, что члены нашей общины организовывают такие собрания повсюду. Такие собрания воспитывают и увеличивают знания людей. На таких собраниях упоминается имя Всевышнего Аллаха. Сегодня здесь начинает свою работу собрание женской организации Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Женщины должны помнить о том, чтобы все их программы должны проводиться с целью увеличения религиозных знаний. Все женщины, принимающие участие в этом собрании, должны помнить о том, что они не принимают участие в каком-то мирском праздновании. Они должны стремиться к достижению основной цели собрания. Они должны организовывать религиозные и научные собрания. На этом собрании они должны думать о развитии общины. Они должны остерегаться суетных вещей. Они не должны тратить время на бесполезные вещи. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: люди, посещающие собрания, на которых не поминается имя Всевышнего Аллаха, в судный день будут вспоминать об участии в этом собрании с большой жалостью. Одним словом, те, кто посещает собрания нашей общины, должны помнить о цели своего участия в них. Они не должны тратить свое время на смех и бесполезные вещи. Вместо этого они должны тратить свое время на поминание Всевышнего Аллаха. Они должны слышать добродетельные разговоры, чтобы в судный день не испытывать сожаления в связи с таким участием в наших собраниях. Нам необходимо посещать собрания богобоязненных людей. В этой связи посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Пусть не водится с тобой никто, кроме верующего, и пусть не ест твою пищу никто, кроме богобоязненного». В мире человеку придется встретиться с разными неверующими. Однако это не значит, что человек
не должен встречаться с ними. हमेशा परहेज करें और अपना वक्त इससे ज़ाया करने Это значит, что ваша глубокая дружба и ваши собрания должны происходить в обществе тех, кто богобоязнен и обладает крепкой верой, чтобы и вы тоже развились в богобоязненности. वहाँ जिक्र इलाही नहीं करते, वो अपनी मजलिस को क़यामत के दिन हसरत से देखेंगे। बस इज्तिमा पर आने वालों को याद रखना चाहिए कि अपने आने के मकसद को पूरा करें और अपना वक्त हंसी ठट्ठे और फजूल गुफ्तगू में गुजारने के बजाय ज़्यादा वक्त जिक्र इलाही और नेकी की बातों को करने और सुनने में गुजारें, ताकि हमारी मजलिसें क़यामत के दिन कभी हसरत से देखी जाने वाली मजलिसें न हों। तकवा पर चलने और तकवा पर चलने वालों को की सोबत में वक्त गुजारने के बारे में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या नसीहत फरमाई। एक रिवायत में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मोमिन के सिवा किसी और Обетованный Мессия мир ему изрек: और मुत्तकी के सिवा कोई «Пребывайте с правдивыми». Это один из способов исправления души, о котором сообщил нам Всевышний Аллах. राब्ता वास्ता रहता है। То есть, пребывайте вместе с теми, кто проявляет правдивость в своих словах и поступках, как в своем обществе, так и вне его. इंसान के गैर मोमिन के साथ उठे बैठे ना, До этого Всевышний Аллах изрек: आपके इरशाद का मतलब ये «О вы те, которые уверовали, бойтесь Аллаха». है उठना बैठना Это значит, что сначала следует уверовать, и только затем, согласно сунне, следует оставить место порока. Необходимо пребывать в обществе праведников. Общение оказывает сильное влияние на человека. Человек постоянно находится под влиянием общения. Если какой-то человек ежедневно пребывает в обществе распутных женщин и при этом утверждает, что не совершает прелюбодеяние, ему необходимо сказать: «Да, сегодня ты этого не совершил, но придет время, когда ты обязательно совершишь это, поскольку общение влияет на человека». सच्चाई पर मबनी हो। Точно так же и человек, посещающий винную лавку, даже если он является добродетельным человеком и утверждает, что не пьет вина, придет время, и он обязательно начнет употреблять его. यानी ईमान वालों, तकवा अल्लाह इख्तियार करो। इससे ये मुराद है कि पहले ईमान हो, फिर सुन्नत के तौर पर बदी की जगह को छोड़ दे और साधकों की सोबत में रहे। सोबत का बहुत बड़ा असर होता है जो अंदर ही अंदर होता चला जाता है। फरमाया कि अगर कोई शख्स हर रोज़ कंजरियों के यहाँ जाता है और फिर कहता है कि क्या मैं ज़ना करता हूँ, मैं ज़ना करने नहीं जाता, तो उससे कहना चाहिए कि हाँ तू करेगा और वो एक ना एक दिन इसमें मुब्तला हो जाएगा, क्योंकि बदसोबत का बद असर होता है। Одним словом, क्योंकि सोबत में всегда необходимо остерегаться плохого общества. शख्स शराब खाने में जाता है, Как я уже говорил, человеку придется общаться с другими людьми. Однако такое общение должно быть ограниченным. बस हमेशा Человек принимает пороки тех, с кем он общается. आम दुनियावी Люди, проживающие здесь, часто говорят об этом. Некоторые английские женщины говорили, что раньше их мужья были добропорядочными. कायम होनी चाहिए। Однако они стали плохими после того, как стали общаться с плохими людьми. इंसान जाना शुरू कर दे, Это также стали чувствовать и люди, являющиеся мусульманами. शामिल होने से होती है। Поэтому нам необходимо больше, чем прежде, беспокоиться об этом. बाद औरतों ने इस बात का अंग्रेज औरतों ने इजहार Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также изрек, что общение с нерелигиозными людьми удалит вас от богобоязненности. गंदी मजलिसों में जाना शुरू हो गए। Да, вы должны сохранять связь с такими людьми для того, чтобы проповедовать им, बहुत ज्यादा इस बात поскольку без этого мы не можем донести до них истину. इस चीज को रोकने के लिए Однако ради этого нам нужно приглашать их на наши собрания, что окажет на них положительное влияние. खाना पीना तुम्हें दीन और Люди, принимавшие участие в наших собраниях, открыто заявили, что наши собрания изменили их состояние. ताल्लुक जरूर कायम करना चाहिए, इसके बगैर तबलीग नहीं हो सकती, लेकिन इसके लिए उन्हें
О влиянии общества на человека Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: праведность чистого и святого человека оказывает влияние на того, кто находится в его обществе. Однако тот, кто оставляет общество праведников и посещает общество порочных и дерзких людей, оказывается под влиянием их пороков. Поэтому в Священном Коране и хадисах строго наказывается не посещать плохие общества. Написано, что следует покидать те места, где глумятся над Аллахом и Его посланником. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Следует немедленно покинуть такие собрания. Уподобится им тот, кто не покидает такие места, услышав эти глумления. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: тот, кто пребывает в обществе праведников, уподобляется им. Поэтому необходимо поступать согласно повелению Всевышнего Аллаха: пребывайте с правдивыми. В хадисах повествуется о том, что Всевышний Аллах не спосылает своих ангелов в этот мир, и они посещают общество праведников. Когда они возвращаются обратно, Всевышний Аллах спрашивает их, что они увидели. И они отвечают, что посетили собрание, где упоминалось его имя. И это собрание посетил один человек, который не был из их числа. Но Всевышний Аллах сказал, что этот человек является одним из них, поскольку это такой народ, что даже временно посетивший его человек не станет несчастным. Из этого становится ясным, насколько большая польза обретается от посещения общества правдивых людей. Насколько же несчастным является тот, кто находится далеко от посещения общества таких людей. Одним словом, верующий должен посещать такие собрания, где поминается имя Всевышнего Аллаха. Далее Обетованный Мессия мир ему изрек: есть много таких людей, которые на словах признают существование Всевышнего Аллаха, но если заглянуть в их сердца, то выяснится, что в них присутствует атеизм, потому что когда они погружены в мирские дела, абсолютно забывают о гневе и величии Всевышнего Аллаха. Поэтому очень необходимо, чтобы вы, о люди, просили у Всевышнего Аллаха Его глубокого понимания. Без этого никоим образом не будет обретена совершенная убежденность. Она будет обретена только тогда, когда станет известно, что в разрыве связи со Всевышним Аллахом содержится смерть. Если, с одной стороны, вы возносите мольбу для защиты от греха, то, с другой стороны, не прекращайте совершать практические дела. И не принимайте участие и оставьте все такие собрания и заседания, на которых есть побуждение к греху. И вместе с этим продолжайте взывать с мольбой. Да будет известно, что человек не может избавиться от тех бед, которые происходят с ним согласно предопределению и решению Всевышнего Аллаха до тех пор, пока его не будет сопровождать помощь Всевышнего Аллаха. Существует указание относительно молитвы, совершаемой 5 раз в день. Но она не будет истинной молитвой, если не будет освобождена от прихоти собственной самости и мыслей. Молитва — это не удары лбом о землю и не традиция. Сердце должно ощущать молитву. Душа должна растаять и припасть к порогу Всевышнего Аллаха из-за страха пред Ним. Предложите все свои силы, чтобы рыдать в молитве. Человек должен молиться с рыданиями. Он должен удалить грех и дерзость своей души. Такая молитва является благословением. Если человек станет проявлять стойкость в такой молитве, то он увидит, как однажды свет снизойдет прямо в его сердце. И он поймет, насколько уменьшилась дерзость его души, подстрекающей к злу. Как удав содержит в себе свой смертоносный яд,
также и состояние души, подстрекающей к злу, содержит в себе свой смертоносный яд. Лечение от этого находится у того, кто создал его. Никогда не притязайте на святость своей души. Существует повествование о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молился следующими словами: «О Аллах, Ты свят, я свидетельствую о Твоей хвале, я свидетельствую, что нет достойного поклонения, кроме Тебя. Я прошу Твоего прощения, я обращаюсь к Тебе». Кроме этого, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: если человек, покидая собрание, произнесет эти слова, то Всевышний Аллах простит ему все грехи, которые он совершил на этом собрании. Если человек произнесет эти слова, покидая праведное собрание, на котором упоминалось имя Всевышнего Аллаха, то Всевышний Аллах наложит на это свою печать. Это следующие слова. «Субханака Аллахумма ва бихамдика, ла илляха илля анта, астагфирука ва атуба илайка». «О Аллах, Ты свят своей хвалой, нет достойного поклонения, кроме Тебя. Я прошу Твоего прощения, и я обращаюсь к Тебе». Одним словом, если я совершил ошибку, о Всевышний Аллах, огради меня от плохих последствий этого. Таким образом, эта мольба будет хранить вас от плохих последствий. Посредством этой мольбы человек обретет пользу от таких собраний. Хазрат обетованный Мессия мир ему говорил, что человек не может освободиться от греха без помощи Всевышнего Аллаха. Поэтому человеку всегда необходимо просить помощи у Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью уберечь себя от плохих собраний. Пусть будет так, чтобы мы всегда искали возможность посещения хороших собраний, чтобы, посещая хорошие собрания, мы обретали святость и милость Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах убережет нас от нападок сатаны. Пусть Всевышний Аллах простит нас. Пусть будет так, чтобы мы всегда пребывали в крепкой связи с халифом времени и системой общины. Пусть Всевышний Аллах хранит нас от всякой смуты и зла. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву джаназа в отсутствии тела покойного. Эта заупокойная молитва будет совершена по нашему африканскому брату, господину Белялю Абдусаламу. Он жил в городе Филадельфия, США. Он скончался 13 сентября 2017 года. Илина лиляхи ва инна иляйхи роджун. В этом году он принял участие в Джалсе Салана, ежегодном съезде Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Первый приступ случился с ним в первый день съезда, когда он принимал участие в собрании Общеафриканской ассоциации. Его сразу же отвезли в больницу. Несколько дней он лечился здесь. Затем он почувствовал себя лучше и даже 2 раза встретился со мной. По всей видимости, он чувствовал себя нормально. Затем он вернулся в США. Он родился во Флориде в 1934 году. Его родители умерли, когда ему исполнилось 6 лет. Он воспитывался в приюте. Там он изучал Библию, он работал в разных местах. Некоторое время он служил в армии США. Затем в 1957 году он занимал руководящую должность в Госпале. Однако он имел некоторые разногласия с христианской верой. В 1960 году он встретился с одним из мусульман суннитского толка. Этот мусульманин подарил ему священный Коран, переведенный мусульманами Ахмади. Он спросил этого мусульманина, что за люди сделали этот перевод священного Корана. Этот человек сказал, что Ахмади не являются мусульманами, но при этом они публикуют очень хорошие книги. После этого он взял у этого человека адрес одного из мусульман Ахмади. Придя по этому адресу, он встретился с мусульманами Ахмади. В магазине этого мусульманина Ахмади он увидел портрет Хазрата обетованного Мессии мир ему. Ему сообщили, что именно этот человек является обетованным Мессией и имамом Махди мир ему. После этого он принял Ахмадият. Он проповедовал вместе с другими мусульманами Ахмади Филадельфии. Покойный господин Беляль обладал большой страстью в изучении священного Корана. Поездка в Питтсбург занимала у него 4 часа.
Через каждое воскресенье он приезжал в Питтсбург ради того, чтобы изучать священный Коран. Затем он служил в должности секретаря по воспитанию новообращенных мусульман Ахмади, а также в должности национального секретаря фонда Вакф-и-Джадид. Он также служил в должности президента Ахмадийской мусульманской общины Филадельфии. Он посвятил свою жизнь служению общине, и некоторое время он служил в качестве почетного миссионера в городе Балтимор. Он был постоянно занят проповедованием, он страстно любил институт Ахмадийского халифата. Он всегда подчинялся системе общины. Когда при нем упоминали о халифах общины, его глаза наполнялись слезами. В 1977 году он принял участие в работе ежегодного съезда в Кадияне. В настоящее время в городе Филадельфия строится мечеть. Он много сделал для строительства этой мечети. Он часто проводил свои дни в одиночестве, вознося мольбы. Он желал, чтобы эта мечеть была построена как можно скорее. Надеемся, что эта мечеть будет скоро построена. Его супруга, госпожа Исан Стия Пастер, не является мусульманкой Ахмади. Однако они жили очень хорошо. У него остались 2 сына и 2 дочери. Один из его сыновей по имени Абду-Салам принял Ахмадият в 1993 году. Остальные его дети пока не приняли Ахмадият. Миссионер из США господин Абдулла Диба пишет: он был очень активным членом общины, он был жизнерадостным и активным человеком. Он любил всех, и все любили его. Он часто помогал людям, он принимал активное участие во всех делах общины. Он всегда уделял внимание воспитанию молодого поколения. Он изменил жизнь многих молодых людей. Он привел их на истинный путь. Благодаря его воспитанию многие юноши стали активными членами общины. Когда он лежал в больнице, он просил, чтобы на его подушку положили священный Коран. Когда он заболел, будучи в Великобритании, он говорил, что Бог одарил его здоровьем, чтобы он мог закончить все свои незавершенные дела. Как я уже сказал, он страстно любил институт Ахмадийского халифата. Я всегда видел улыбку на его лице, когда он встречался со мной. Я видел в его глазах искренность и преданность. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю, пусть Всевышний Аллах простит его, пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы его остальные дети приняли Ахмадият. जब भी मिलते थे हमेशा एक चेहरे पर एक अजीब किस्म की मुस्कुराहट भी होती थी और एक इखलास और वफा आंखों से टपक रहा होता था। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए, इनका मग़फ़िरत का सलूक फरमाए और इनकी बाकी औलाद को भी अहमद कबूल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر